Итак, всем добрейшего денечка или вечеровочка, с вами снова Шама, и сегодня будем после долгих холодов фрезеровать. Значит, сегодня решил испытать новую систему крепления заготовки. Значит, крепится она двумя пластинами металлическими, там миллиметра 3, наверное, толщиной. И, собственно, пока она двигается, я сейчас выставлю фрезер. Так, и зажму эти пластины. И в фокус верну. Вот. Ну, собственно, поехали. Так, ну вот что получилось после фрезеровки и покрытия темным лаком медведя. Мне не особо понравилось. Он выглядит как будто грязный. Ну, как-то так. Если у кого-то есть идеи, как можно снять лак с дерева, буду рад услышать. Ну, на сегодня все. Не забывайте подписываться на канал, ставить лайкосики.
звать друзей. Ну и все. Всем удачи, всем успехов.